вы сама свистите. Но вот чего я сейчас точно не могу, так это свистеть. Сейчас не для слабонервных будет крупный, очень крупный план причины, по которой я не свищу. А что же я тогда делаю, если я не свищу? Смотрите, вот эти капы, они физически исключают свист, потому что нету отверстий. Поскольку мои зубы потрясающе быстро двигаются, после каждой капы, когда я ее меняю, мне больно. Поэтому иногда я записываю видео, когда зубы у меня болят. Ну а что делать? Работать-то надо. Иногда действительно звуки не такие роскошные, какими они должны были бы быть. Ну, просто неудобно пока. Ну, что? Жить-то как-то надо. Так что ждем голливудскую улыбку и пока терпите, товарищи. Между прочим, у меня еще не самые плохие шипящие при вот таких вот конструкциях.